Сложили, сегодня закончили печь с духовкой. Заказчики очень довольны, они приезжали позавчера, смотрели печку, остались очень довольны. Эта печка отличается от предыдущих печей тем, что она с духовкой. Духовка заводская, чугунная. Вот можно открыть их, она из чугуна сделана вся. Прежние печки мы ложили с хлебными камерами, то есть они могли работать по-черному. Огонь шел через них. Вот. Изразцы на этой печке ручной работы выполнены в Казани. В Москве изразцов не смогли найти, привезены были из Казани. Выполнены казанским мастером. На каждом изразце стоит клеймо с обратной стороны, как бы его роспись. Вот. Печка сложена без единого уголка. Духовка перекрыта арками, и дверка тоже аркой перекрыта. Топочная дверка и духовка, все арками перекрыто. Вот. Получилось здесь не 4 колпака, как обычная печка с хлебной камерой, а 6 колпаков. Поэтому эта печка должна быть очень теплая. Вот. Сейчас мы посмотрим с той стороны вид. Давай пойдем туда, глянем. Здесь тоже сделали вот так вот дизайн, изразцы повесили. Вот. Вот 5 чисток стоит, прочистных дверок. Эта часть тоже очень теплая будет. И обогревать будет 2 комнаты эта печка.